Всем привет дорогие друзья, с вами я Саня. Сегодня мы, на мы начинаем летсплей по Sims Free Play. Итак, я тут немного поиграла, потому что был режим обучения, я вот в эту игру уже играла много раз, но что-то вообще не ладно. Поехали. У меня есть опять снажа. Первый это Эмма... первый это Гилл Паркер, первый самый. Второй персонаж это Эмма Смит. Давайте мы сейчас зайдем в город. Сейчас увидите, что я тут уже на уровне села. Так, у меня шестой уровень. Это все другие У меня есть парк. И вот. Ой. Мне вообще неудобно вращать. Так Ладно, давайте мы сейчас с вами поселим еще одного персонажа. У меня уже шестой уровень, поэтому... Пс. А, подождите, мы можем Печально. Последнее. Печально, очень печально. Мне не хватает. 1269. Нет. Очень печально. Как мы видим сейчас. Вот. Нет, два персонажа находятся на одном участке. Они у меня общаются, хочу, чтобы они там всякое такое. <кхе> у меня, кстати, есть две активных цели. Приготовить яичницу спокойно, что, в принципе, сейчас и делает Эмма. И посетить магазин в таинственных ящиков, ежедневные цели. А не знаю, что, что, как мне это сделать. Ладно. Есть одно доступно, да? что ли? Нажмите, чтобы получить новую. это этому месту подошло бы больше, что это вырастить кукурузу. Ну, Или же вырастить кукурузу, что ладно. Блин, кукуруза. Кукуруза сказал. А, ну он смотрит. Ладно, потом вырастим. смотрите. Мне было задание купить плиту за 1500 и мне дали за это награду 10 миллионов, Я купила это за 1500 миллионов. Не, ну нормально. Вообще, хочу потом второй этаж Хочу, чтобы все было по красоте. Все, отлично, чтобы было. Сейчас у меня новости почти я смотрел. И она почти доготовила, пока что они хорошие друзья, это я помню дальше дальше вот сейчас я не могу промотать К сожалению, тут ничего не может не промотать сколько тебе там осталось смотрите новости сколько секунд. а тебе сколько хотя и 25 секунд ладно давай ты перестанешь так отменишь действие нам задавали посадить в 20 минут нет ну потом 76 Семь. Шесть. Три. один 3 Да я Да, Сколько 4 Сколько еще все что Еще все, что ли? Приготовить яичницу с вот сейчас вы получаете новый позолоченный предмет кухонной и твори. Серебряная лопата. Хорошо. Что это вообще? Что я могу? Хорошо, мы возьмем тарелку только. Ой, да, бабушка. Завтра будем делать зарядку с утра. Хорошо. Video.